Так, всем доброго дня. В общем, сегодня будет коротенько видео про прямо с чермета. Вот такое кольцо есть. В диаметре 32 майже. Тут здесь 45. По 40 за килограмм. Пластины вот такие. Пластины есть тоже по 40 за килограмм. Это пластина 20 здесь. Около 20. Вона 16 кг, 40 килограмм на вот так. Это 16 килограмм, здесь, и это по 14 килограмм. 17, две пластины такие спотаем на 35. Такие потайчики. Вот по-моему, 11 кг. Тут, там, по-моему, резьба. По -моему, там резьба внутри, а может и не. Так, 30 на 26. Тоже двадцатка по 40 за килограмм это по 40 то 14 килограмм вот такие тут трохи тоньше она могут десятка не знаю штангеля это зараз. Не. не десятка вона трохи тоньше восьмерка еще семерка в общем так 32 вона Три пластины таких есть на 70. Вот таких три пластины есть. С оторами, вот так вот. Одна, таких две. Такая одна. Вот такая еще и пластина. По 40 за килограмм. Так, ще в продаже будет зараз вот такая пара с КАМАЗа. Ну, планетарки, наверное, Кирдык по 40 за килограмм. По 40 за килограмм туда, по антарке кирдык. Вот вся можно сторона еще и тебе Не знаю, это вроде как с КАМАЗа. Здесь там что-то непонятно. Вот так вот. Что-то непонятненько. Якось так. Ну вот ца еще есть. Тыж, может кому надо. Вот так, Видите, бачите, что тут есть, вот так вот, Или просто ударено. Ну, в принципе, внутри там тоже что-то есть, там шлицы какие-то. Ну, кому может, треба такая вещь. по 40 и все, трошки дороже будет. Вот эти два колеса по 50 за килограмм, тут 24 килограмма, по-моему, 25, вот так, Маден Юса, какие-то тут вот так, если подсюда мерить крючок 20-37, вот так, на 18, вот такой кольцо, кольцо, есть, это все вместе 24, здесь, ну там треба там плюс-минус, вот такие кольца, трошки выработка на кольцах есть, и там, ну, может кому треба такое на Viber пишите. Все, дякую всем, до побачення.